За Україну за війні, права й державу, хлопці підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права, наша сотня вже готова, вирушає аж до Львова. Хлопці підемо, боротися будемо, за Україну, за війні, права й державу, хлопці підемо, боротися будемо, за Україну, за вільні права. война – это война. Когда идет какие-то боевые действия, когда стреляют, танки ездят. Убивают людей. Ну, война также может быть холодная, когда ну, в любой момент могут напасть. Ну, вот сейчас, на данный момент, это ну, война ну, в прямом смысле. Мы воюем с украинскими предателями, тех, кто... Ну, они тоже, ну, поддались, ну, у них нервы слабые, поддались вот этим провокациям, ну, и с российской армией. Для меня война это как бы вот с российской стороны это наглость к Украине. Это то есть они хотят себе большего. Война это просто могила большая для людей. Они хотят забрать Луганск, Донецк, чтобы ну расшириться еще больше. Но это наша страна и мы должны ее защищать. Я хотів би жити в Луганську, тому що там мої всі друзі, там моя вся школа, там моє тренування, там, там мій дом. А це головне. А тут, ну що тут? Ну, краще вдома, краще але ну, тут Україна, і це найкраще, саме, саме, саме що. Цей табір він не для того, щоб там виростити з нас якихось бійців, які будуть ненавидіти там Росію, а щоб просто допомогти вижити в цей складний час для нашої країни. Тут нас підготавлюють до якоїсь ну, безпечності, якщо у нас почнеться, ну, не дай Бог, війна в Києві там, ну, або десь, небудь ще, крім Луганська і Донецька, щоб ми знали, що нам робити, куди прятатися, ну, щоб ми могли ну, захистити себе. Я Для себя усвоил дисциплину железную. То есть слушать старших, никоим образом на них э, ну, всякое плохие слова не говорить. Э, не я обедничать, это очень-очень плохое качество. И гигиена должна быть всегда. И убирать за собой всегда надо. Все знают, что... В, та, ну, в таборе Азово. Ну, обычные люди. Они просто ну, совершенствуют свою физическую подготовку и патриотизм. И все. Никакие мы не ну, фашисты, ничего, никакой там агрессии, ну, никто на вот, не знали, учит. Когда-то снимали и показывали ну, по российскому телеканалу, что это как бы юные каратели. Да, не, просто... Нам ага. это не кажется. У нас просто большой патриотизм и все. Мы не каратели никакие, ну просто мы любим свою страну. По украинскому сказать батькивщин. Дальше, наверное, российские войска будут наступать, и мы должны будем готовиться к полномасштабному полномасштабной обороне. Есть Может, разные это, точки да, зрения, но нет. мы лично думаем, что или закончится, что Россия сама сдаться, нет, Или нет. я думаю, что ну, тут такая пропаганда уже идет, что там такие уже люди настроены. Вот у меня у бабушки есть ну, сестра. Так она тоже ну, в Москве живет. И там, вот когда они ну, по скайпу разваливают, там такое про Украину, что там уши вянут, там, ну конечно, если вот, э, ну вот это э, выборы будут в России, ну я думаю, что там не будут и сменится президент, но я тоже, ну это все опять продолжится, я не думаю, что это будет. Ну, мы с Никитой, короче за... говоря, что только за Украину. Да и все. Почему? Ну, потому что мы по потребовали... Украина Как же? потому ну, что мы патриот С своей страны. Ну да. Бегом, <реклама> Боролись, <реклама> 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 боротися за славу, за Україну, за рідні. Самості підемо, боротися будемо за Україну, за лінії права держави. За Україні, Героям слава Слава нації! Смерть ворогам! Україна, боє все, Україна, боє все, Україна, поле все.